хочу сказать, мне кажется, что нужно отделить, это действительно чудовищный случай, он все-таки случай, хотя это, к сожалению, эти случаи стали учащаться, отделить от той темы, на которую мы опять выплыли. Опять либералы, опять за государственные деньги, опять не за государственные. И я думаю, что можно попробовать. Я сам в этом не прав. Вот Андрей Маркович мне только что сделал замечание, он говорит, евреи не должны так кричать. Он правильно говорит. Это, простите, что за дискриминация? Напомнить историю падения Иерихона. Но евреи, конечно, не то, что кричали, но громко дудели. Серьезно, еще раз. Да. Я сказал, если они через какие проблемы со слухом, я сказал, что не надо так кричать, евреи ни при чем. Видите, вот теперь дискриминация, обидитесь, по либеральному обидитесь, евреи ни надо при чем. все время вступать в дискуссию, вот даже со мной. Ну вот что же все время в дискуссию вступать? Какой конфликт Это же дискуссионный клуб. Да, говорите. Мы же хотим истину какую-то выяснить. Я очень. Вот, и я думаю, что истина в том, что, наверное, на этих крайних полюсах, где находится вот наш вечер с Соловьевым, где находится эхо Москвы, наверное, нужно и с той, и с другой стороны, совершенно верно, поубавить агрессию, попытаться услышать друг друга, действительно так, потому что это очень условное сегодня, если мы об этом вообще говорим, разделение на либералов. У Достоевского описана печальная история, когда гражданин старушку процентчицу топором зарубил. Да, обозначает ли это, что после этого все убийства в России топором на совести Достоевского? Еще раз, считаю историю с Татьяной Фингауэр, ЛУР, случаем, я совсем о другом поводом и к нашей передаче. Вы ставите спектакль. Да. Вы пробиваете эмоционально людей. Стараюсь, пытаюсь. И они выходят после этого заряженные на некое действие. Ну так или нет? Ну, художество на это направлено. Художественное, да, а публицистическое и журналистское, я думаю, все-таки должно быть направлено на некую, понимая, что не может быть истинно объективно. Конечно, наоборот. Потому что публицистика направлена на то, что люди как-то действовали, а искусство совсем про другое. Ну хорошо, вы хотите, чтобы... бронировать, тем не менее. Сейчас, я прошу, не все сказали. Вы, по-моему, запутались, дорогой. Между собой, Я хочу продолжить эмоцию Владимира, который сказал в первой части передачи, что как вот можно бытовую историю, такую драматическую, ее политизировать, каким образом, зачем это делать. Я, Владимир, бесхитростно отвечу. Ваша передача как раз любую бытовую историю, она политизирует по определению. Именно об этом и говорю. Поскольку все-таки вы общественно-политическая передача, а не какая-то там просто шоу. И поэтому, зачем я наблюдал, здесь я поддерживаю наблюдение моих коллег. Мы действительно стали обсуждать эту тему очень печальную, ненависть возрастает, и ведущий задал эту тему. И со стороны, это даже не оппоненты, коллеги, которые сидят напротив меня, 3 из 3, которые стали выступать, они все 3 используют слово «либерал», используют в том либо другом контексте. Более того, любимый, уважаемый мной Виталий Тоевич Третьяков, он вообще слово «либерал» не может произносить спокойно. Когда он говорит там «либерал», вот можно сказать «либералы» улыбнуться, сказать «есть либералы», в нашем обществе есть либералы, иногда они себя правильно ведут, иногда неправильно. Виталий Тоевич просто это слово произнести не может. Просто вот из каждого его звука сквозит неприязнь, ненависть и так далее. Ты меня пришел обсуждать? Нет, все, здесь тема закончена. Я объяснил тебе в любви. Я объяснил себе в любви, сказал, что тебя люблю, очень уважаю. Продолжаю тему. Поэтому скажу нетривиальную мысль, потому что действительно это очень важно, либо банальную мысль, что с моей точки зрения, к сожалению, вот эту атмосферу такой социальной ненависти, ее очень часто создают федеральные каналы. Когда происходит обсуждение на ток-шоу, кстати говоря, Владимир Соловьев, на мой
взгляд, здесь исключение скорее, чем правило. Но вот другие шоу, если посмотрим, первый канал, второй канал, нет, это передача, там вот эта агрессия, она просто запредельна. И вообще, конечно, я думаю, это был сумасшедший по поводу власти. Большое спасибо от меня лично, хотя я его совершенно не знаю, Сергею Семеновичу Собянину, который вчера лично вмешался в эту историю, когда ему позвонили, сообщили об этом случае. Бедных евреев обижают в машину Москве. скорой помощи, которая ехала в рядовую совершенно клинику, и там ясно было бы, что ей, я имею в виду пострадавшей Татьяне, могут сделать не то, не так. Это скорая помощь была развернута, приехала в Склиф, там уже была готова операционная, и врачи сказали, что 10-15 минут еще, и она могла бы умереть, потому что было сложно ставить кровь. Поэтому Собянин лично вмешался. Это я говорю к тому, как представитель либеральный интеллигент, что не вся власть априорно плохая, и не все там либералы там априорно хорошие. Но надо как-то объективно к этому относиться. Действительно, произошла история. И плохо, что рождается ненависть. Почему? Не, просто был объективен. Ну или я ваше слово, товарищ Маузер. Ну, я с вами не согласен. Ну, почти со всеми. Во-первых, Не говорите слово «согласный». нет, я не буду пользоваться этим термином, чтобы не как раз вызывать определенные эмоции. Существует все-таки либерал еще патриоты. Либерал гораздо больше, чем определенная группа лиц, которую вы как-то боитесь назвать. Это небольшая группа, которая работает в определенном заведении, ну, может, максимум в 2 места. Да, у них есть синагога фамилия, когда и они Кремль. обвиняют конкретно 2 места, Соловьева, где работают Киселева, либералы. Минаева, Синагога и Кремль. несчастный, Вот. А в Эрнст, остальном они Быков не и могут так далее. Они работать. называют В конкретные остальном они фамилии. Назвали деньги 15 делают. фамилий, которые, оказывается, виноваты во всем. Почему вы все боитесь называть фамилии как раз тех, кто этим увлечен последние несколько лет? Их немного, это не либералы. Это группа лиц, там 20-25 человек, которые себя, кто-то считает себя журналистом, кто-то себя называет публицистом. Живут они за счет госсредств, опосредованно, конечно, после уплаты всех налогов и так далее. Я знаю эту историю. Плюс, более того, хочу сказать, что все, как это назвать мягче? Давай. Все убытки, это радиостанция, которая днем рекламирует средства от геморроя и прочее, покрывает как раз государство. Вот отдельно группа лиц, которая там работает, она ежедневно, в ежедневном режиме оскорбляет коллег. Поэтому надо, я бы хотел вас услышать предложение, как быть в данной ситуации. Это не первый случай с Фельтенгауэр, это трагедия, это бытовуха, которая не превращает в конфликт. Кстати, там политики нет, они опять же конкретно называют Соловьева, Киселева, Добродеев сегодня, кстати, туда же, несчастно опять Минаева, забыли актеров, кстати. Я слышал о Добродееве, вы будете неправы. Почему? Потом дадут слово, скажу неверно. Почему? Не, там был Добродеев, Нет, не никто не переживайте. оскорблял Добродеева. Сказали, хорошо бы вышел Он и тоже привез виноват. свои соболезнования. Не переживайте, они за вас. Извинения за что? По-другому. Не переживайте, они за вас это сделали. Они а за все что включили. Эрнст даже. Соболезнования. А соболезнования за что никто не умер? Симпатию, я понимаю. Хорошо, да. Да, там сострадание. Понимаете, вы опять пытаетесь защитить группу вы лиц, пытаетесь конкретную группу лиц, которые постоянно, систематически, после любой трагедии, неважно где она происходит, атакуют определенных граждан. Коллеги, они не коллеги. По поводу, были упомянуты журналисты, которые, слава богу, не погибли, по вине как раз конкретного редактора сайта «Эхо Москвы». Они лежали 10 дней в яме дольше, чем должны были, потому что они разместили материал, где было указано, что журналисты Life News оказываются шпионы. Это было. После чего, после этого, всегда, после каждого шоу, где вы обсуждаете атмосферу ненависти, все встречаются в ресторанах с этими, и ура-патриоты, и либералы обнимаются, отмечают день рождения Эхо там в 10-й раз, все пьют, все счастливы, кстати, у них с деньгами все в порядке, очень зря, почти у всех, и все. И до следующего случая, когда они опять придут, и пока Соловьев работает, будут его оскорблять с утра до ночи. Трехэтажно. А остальная масса, которая себя считает либералами, это не либералы.
это просто овцы, которые идут по методичке. У них методичка была одна. Вот виноват. Еще раз могу писать. Виноват Соловьев, Киселев, Минаев, Быков, Эрнст, Добродеев. Извините. Их всех перечислили. А вот обратно, кто это говорит, то одна мадам, нельзя, она женщина, она перенервничала. Согласен. Она нечаянно родит. Согласен. Мальчик будучи беременной. тоже перенервничал, тоже переживает. Ну, конечно, Мне кажется, что это правильно. Вот у меня нет никаких отношений с «Эхо Москвы». Меня туда никогда не зовут, меня там очень не любят. Но вам не кажется, что когда ранили сотрудника радиостанции, не надо на других сотрудников в это время наезжать? Хотя бы недельку подождать. Потому что эта девушка, которая раненая девушка, она сейчас... Вы предлагаете применить к этим людям некую толерантность, терпимость, когда с их стороны терпимость нулевая. Кто-то должен первым проявить толерантность. Ну вот он проявил, ну Вы и не хотите что? начать? Вы? Нет, последние А 2 вчера года. это «Эхо Вот Москвы». ничего не делал последние 2 дня. Ничего, наоборот. То их журналистов так ретвитил, репостнул. Вот вообще я не знал, что происходит. Я Вы сидел сказали, спокойно. кстати, вот по А потом поводу началась эта волна. И своей как нам быть? симпатии и чувства по отношению к госпоже Фельгенгауэр высказали все. Абсолютно все. Я не про это сейчас говорю. Они пытаются О чем, доказать, что мы все о чем безумцы. говорит Ильяс, то, что те люди, вместо того, чтобы думать о здоровье Тани, используют вот эти скорбные часы, Ужасно. тяжелые часы Это для ужасно. политической Но раскрутки не себя. надо ему подавляться. Я про это говорю. Так Ильяс поэтому не назвал ни одной Я не фамилии. знаю, кто зачем сюда пришел. Я пришел никому не высказывать соболезнования, сочувствия. Да. Если я хочу кому-то сочувствие высказать, то я это выскажу отдельным письмом, телеграммой, звонком, не для этого. Меня пригласили, и я пришел для того, чтобы обсудить политическую и, извините, психиатрическую ситуацию вокруг этого. Я не собираюсь учить ни тех, кто младше меня здесь, ни тех, кто старше меня. Я обращаюсь к телезрителям, к аудитории. Возможно, те, кто здесь присутствует, не знают. Иначе они делают вид, что не знают, что по этому поводу развернулось в сети, в блогах тех самых людей, которые работают с тем, кого этот безумный ранил. Но тогда вы не приходите обсуждать это. Абсолютно политическая трактовка. Поэтому не я здесь завожу разговор о политике. Его уже завели другие. Я не собираюсь с хамом говорить по-хамски, поэтому я на их выступления не реагирую. Но коль скоро меня сюда пригласили, я это обсуждаю со всеми. А со всем я хочу сказать следующее, что уже говорил. Эти люди, которые сами называют себя либералами, раз, и которые настолько в этом преуспели, в назывании себя либералами, что все их считают либералами и считают, что все либералы такие. Они, во-первых, в своем этом гетто, и то ли из-за того, что у них власть ушла, то ли им денег недостаточно, по какой другой причине, они в буквальном смысле сошли с ума. Там половина сумасшедших, если судить по их текстам. 90% без мата, включая женщин, девушек и, видимо, грудных детей, без мата не могут сказать слово. Если вы это не знаете, зайдите в сеть, там все это есть. И третье, они так ненавидят Путина, власть, Кремль, ФСБ, КГБ и все остальное, что не могут без этой ненависти, чтобы не прожить ни дня, если они подскользнулись на улице, Иначе то им в не этом будут виноват давать Путин. денег. Ну ладно бы Путин. В этом виноват Россия, русский народ, русская история, православие. И то, что вы я не знаю, живете там, что здесь, еще. хотя Вы не этого должны знаете, вы не читаете их тексты, они выложены. Почитайте, вокруг этого Если идет почитаете, что они дискуссия, писали об этом идет речь. после И именно гибели они... самолета в Сочи, у вас волосы бы встали. Именно они радовались, когда гибли другие журналисты других направлений. И именно эти люди, о чем сейчас было сказано, начали, после того, как сумасшедший напал на эту журналистку и порезал ее, именно они стали говорить, что виноват
Киселев, Соловьев, вот все этот список. Это же они начали политическое... Ну, не с этого места они начали, не с этого места. Нет, они не правы. И вот откуда ты знаешь? Ну ты читал, ну почитай их твиты, что выложено. И читаю, слушаю, и участвую в этом. И понимаю, что вот мы с вами создаем атмосферу, в которой еще один сумасшедший, еще с одним ножом пойдет еще на одну радиостанцию. Раньше был Зачем? я создавал. Нет, но нет. если твои единомышленники создают такую атмосферу, то не перекладывай на меня ответственность. Ну, единомышленники. Больные люди, которые Ну, это видят оскорбление. Ну, что это? Ну, какие больные люди? Журналисты, талантливые, профессиональные, с другими взглядами, чем вы. А вы сейчас говорите крайне противоположные взгляды. И что? Что здесь такого? Я с Андреем абсолютно согласен. Давайте начнем. Ну вот учите эхо Москвы, не нужно меня учить журналистике. Я вас тому, как говорить. Какой журналист? Я никого не учу. Почему? Кто-то должен остановиться. Или вот Вы остановитесь вы, что вы меня-то останавливаете? Я спрашиваю, я никого не спрашиваю. Эти ведут себя по-хамски, те ведут себя по-хамски, эти ведут себя ужасно, мы им отвечаем ужасно. Кто-то должен остановиться, кто-то должен стать Нет. выше этого. Не надо останавливаться. Можно стать выше, я говорю постоянно. Но зачем клеветать? А можно? Ведь вот в чем дело. Они же в этом угаре Считают, что клевещут. отсюда клевета идет. Нет, Но они извини. это так же Стоп, мотивируют, стоп. как Нет, и мы ничего мотивируем. подобного. Ни одной фамилии не было, ладно, какая клевета? Ничего Никто подобного. никого не Какая назвал. может идти от нас клевета? Мы можем только их точно процитировать. А когда мне приписывают слова, которые я никогда не Это говорил, уже, это не может быть, это ужасно. Это клевета? Это безобразие, да. Вы знаете, когда было покушение на одного европейского монарха, он сказал так, что это риск, сопряженный с профессией. Вот сейчас это можно говорить о журналистах. Это риск, это профессия, сопряженная с риском. С риском. Но давайте поговорим о вещах базовых, снизим уровень разговора. Ведь мы воспитывались в обществе насилия, в культуре насилия. Вот тут собрались старые марксисты, я как тоже старый марксист вспоминаю. Что есть, значит, насилие? плоховато закончил. Повивальная бабка... Так, можно сказать, что насилие нас учили в школе, опять же, это Маркс, повивальная бабка истории. То есть насилие, оно, там было эпитет революционное насилие, Да. оно оправдывало все. Вот, в России начинали верхи. Вот смотрите, 19 век, количество покушений на, там, значит, вид национальной охоты, 8 покушений на Александра II. Вот. Начали же верхи, ведь убивали при помощи табакерки, там, с кадетским шарфом, убивали, власть разбиралась внутри самой себя. И это потом сигнал шел уже в общество и возвращалось в виде пугачевщины, в виде народовольческих вещей. То есть мы выросли в обстановке, в культуре насилия. Смотрите, как у нас трактовались либерализм и что-то табакерки убивали. Вы помните, как у нас относились к реформаторам? Что реформаторы, это значит, это гнилые люди, это либералы, конечно, естественно, что путь, значит, это бернштианство, это, значит, цель, ничто, движение, все. То есть мы воспитывались в культуре, отрицающей, ну, как бы, процесс не то что переговорный, но процесс взаимного понимания какой-то. Мы выросли в этой культуре. И вот то, что сейчас происходит, конечно, на более глубоком уровне. Это интересно, Да. но в современную политическую жизнь вот это падение уровня дискуссии разве принесла не площадь 2011 года? Когда люди, претендовавшие до этого на то, что они интеллигенты, на то, что они рафинированы, они выходили и несли такую гадость. Я говорю сейчас не по сути, то, что говорили, а по форме. Они тогда опустили вот планку ниже плинтуса. Они использовали абсолютно унизительную лексику для того, чтобы описывать своих политических оппонентов. И это говорили те, кто претендовали на то, что они соль земли русской, интеллектуалы. Более того, мы получили недавно, сравнительно, исторически недавно, получили пример разрешения насилием любого политического спора. Это 93-й год. Расстрел парламента. Это что было? Это было насилие, совершенное Да, но я говорю именно о понижении. Кстати, вот мы с Виталием Юдовичем, в частности, относимся к тем людям, о которых одна из бесноватых, по-другому не скажешь, требовала применить конкретные меры воздействия. В частности, не пускать нас в театры. И притом не только нас. Но еще было очень интеллигентно показано. И любой. И наших детей. А И семьи тоже. детей знаете почему? Потому что дети – это члены семьи изменника Родины. Это вот про нас. Как говорит Виталий Юдович, это ваши друзья. Вот это ваши друзья.
навсегда и все. Два слова все-таки. Я все-таки, господа, я как-то удивляюсь вот некому идеализму этой беседы. В принципе, я могу повторить, совсем упростив суть конфликта. Но он такой. Это конфликт между Путиным и Ельциным. Вот суть конфликта современного российского общества. Между той частью общества, которая поддерживает Путина и его движение, и как он строит страну, и той частью общества, которая категорически неприемлема. В той части, подожди, в той части общества, кстати, и, конечно, они не либералы никакие, потому что те, кто называл себя либералами, сегодня все больше выступают вообще как социалисты. Они говорят о пенсиях, о там социальном этом, это вообще, причем здесь либералы? Они хотят вернуть эту, и там есть умные люди, абсолютно нормальные люди, с которыми можно сидеть, выпивать, но это их взгляды. Они потеряли материальный свой интерес. Так было всегда и так будет. И люди будут сражаться любыми методами, друзья. Не надо быть идеалистами. Да, они будут, кто выбрал эту сторону, должен понимать, что да, с той стороны вас будут уничтожать. Поэтому с этим ничего не поделаешь. Так было всегда и так будет. Это политическая борьба. А этот случай с несчастной этой девушкой, ну просто его используют вот в таком, превращают его в часть политической борьбы. Вот и все. И главное, что меня раздражает, это такая политическая борьба, и тут же кляуза на Запад. Вот это особенность этих людей. Потому что Запад с той стороны, потому что Запад с той стороны, с ельцинской стороны. Ну как? Надо вводить акт. Запад сам по Нет, себе. нет, ну что вы, надо уже принимать меры. в этом принимает Запад сам возник, исходя из Нет, ситуации. ну что вы, нет. Ну какая кляуза? Мне кажется, что сама по себе ситуация, когда девушку на радиостанции ранят ножом в горло, а вокруг этого возникают невероятные политические истории, она сама по себе отвратительна. Абсолютно согласен. Поэтому дальше, вот нас смотрят люди. Все-таки, возможно, для вас больше открытием, но большинство наших граждан не являются журналистами. Большинство ими не являются. И большинство наших граждан не участвуют в борьбе. Для меня это странно. Борьба Ельцина с Путиным, ну хорошо, примем. Большинство граждан в этом не участвуют. Поэтому вопрос состоит в том, вот вы смотрите эту передачу, вы читаете то, о чем Таятович говорил. Я еще раз повторяю, с кого брать пример? Брать пример с человека, который, когда возникает драка, отходит, или брать пример человека, который, когда возникает драка, радостно бросается туда, потому что не он начал. Не я же начал, значит, можно я могу продолжать. Мне кажется, сейчас люди, которые работают на радиостанции «Эхо Москвы» и делают из этого политическую историю, поступают отвратительно. Для меня пример идеального поведения – это журналистка Арина Бородина, которая, узнав о том, что человек попал в больницу, просто поехала туда, сидела там в приемном покое, писала в Фейсбуке, что происходит с Таней. Это человеческий поступок, нормальный человеческий поступок. Если люди так себя ведут, я не очень это все читал, я этого не знаю, но раз вы говорите, значит, так, не надо брать с них пример сейчас. Давайте подождем, пока хотя бы девушка вырастет. Не надо наезжать на радиостанцию, где случилось горе. Потому что они не так себя ведут. Потому что это дом, в котором случилось горе. В доме повешенном не говорят о веревке. Давайте подождем хоть чуть-чуть. Ну, если мы хотим, давайте покажем какой-нибудь вменяемый пример. Вот они так, а мы хотя бы какое-то время. Анализ не может быть отложен на месяц в будущее. Я считаю, кстати, что есть гигантская недоработка. Это журналистика. Андрей, есть гигантская недоработка государства. Потому что когда были угрозы Латынина и противоправные действия против нее, когда были угрозы Орловой, когда вот пошли угрозы Тани, потому что, как выясняется, там же этот человек все время что-то слал. Я не понимаю, почему учредители и почему власти не предприняли всех необходимых мер. Трижды главный редактор обращался к службе охраны. Можно я вам скажу, как понятно? Да. При этом у него у самого охранник есть. Да нет, он сидит в том же коридоре, У где него сидят остальные. охранник есть. Есть. Я много работаю на радио. Я работаю на 2 радиостанциях. Нигде не существует столь безалаберного отношения к организации этого процесса. Если у вас какой-то непонятный вахтер. То есть это Венедиктов виноват, что... Нет, я не хочу говорить, кто виноват, кто не виноват. Да? Но я вам скажу так, руководитель отвечает за жизнь своих людей всегда и всюду. Нравится или не нравится, но это... Я не собираюсь говорить, виноват или не виноват, значит, надо было бить тревогу еще больше. Он всегда хвастался своими замечательными политическими контактами. Мог снять трубку, позвонить кому угодно, вытащить любую
форма охраны, когда его сотрудники в беде залезть себе в карман, вытащить свои деньги, сделать так, чтобы люди не страдали. Нет, просто там были до этого угрожали уже нескольким Там на сотрудникам. 3-м этаже этого здания, а Эхо на 14-м, на 3-м театр Эрмитаж. Человек купит билет, сядет на 3-м. Не проблема. Да но ну все это равно организовываться. невозможно охранять. Надо вся страна в охране. Вся страна в службе безопасности. Без всякой проблемы. Но мы работаем на радиостанциях. Мы прекрасно знаем, как это делается. Двери с замками, по карточкам. Это всегда есть четкое разделение. Зона, где у тебя находятся сотрудники, эфир. Ну чего придумывать-то? Ну, слушайте, все же понятно. Мне кажется, что люди, которые проявили себя в этом инциденте, которые исповедуют насилие в той форме, в ту или другую сторону, это совершенно не важно, все равно квинтэссенция насилия, они занимаются весьма важной работой. Они для нас кодифицируют это насилие, потому что мы его видим. Мы его видим воочию. И здесь, мне кажется, уместным применение истин буддизма. Нужно понять, что есть насилие, осознать это. Нужно стремиться изживать насилие и изжить его. Вот, собственно, и все. Красиво. На этом я предлагаю уже завершить. Время позднее. В конце я еще раз повторю. Я не имею права ни от кого ничего требовать, но у меня есть свой личный простой кодекс. Я не обсуждаю личную жизнь людей. Я считаю неприемлемым всякие подлые съемки, выкладывания и последующие обсуждения. Я считаю неприемлемым применение насилия по отношению к людям, нравится или нет. И мне кажется, что в обществе насилие может принадлежать только государству и только по закону. Поэтому любая форма, зеленка, торт, всякие гадости, которые бросают, уже не говоря о такого рода преступлениях, должны наказываться очень жестоко. Профессия журналиста очень сложная, очень тяжелая. У каждого из нас есть истории, когда крайне неадекватные люди пытались что-то сделать. Увы, когда голос звучит, он вызывает разные реакции у разных людей. Это зачастую не зависит от политических воззрений, а зависит от обострения сезона. Хотя бывают и политические. Бывают. Не буду рассказывать историю из моей жизни, но сами хорошо знаем, какое количество людей государственных радиостанций оказывались под бешеным воздействием и от нацистов, и гибли на передовой, для того, чтобы донести правду людям. Как правило, внутренние журналистские темы неинтересны аудитории. Но, с другой стороны, журналисты определяют настроение аудитории. И если наше сообщество больно, то эти болезни распространяются и на все общество. Поэтому, конечно, неплохо бы полечиться. Наш эфир завершен. Спасибо всем, кто принимал в нем участие. Увидимся завтра. Спокойной ночи.